Ребята, да, с вами Данелла, меня зовут Иксплей. Скажите мне, пожалуйста, чего вы меня не слушаете? Я вам говорю, наберите его девочек, хоть и немножко, но вино обалдеть будет. Семнадцать! Я не точно часто снимаю! Семнадцать! Ну, пожалуйста, больше не надо. Но... Но меня еще чем-то порадует. Скажите мне, пожалуйста. Два подписчика, во-первых. Во-вторых, кто про все мои видео? Это три. И потом почему-то тут отлагало и не справедливо. Ну, я вам вот говорю, наберите два лайка, мы будем оцениваться растения. Вы послушались? И мы будем оценивать растения вот уже тут все растения на готове прям все ну если вы наберете по этому видео три лайка это много то я сейчас сниму такие только растения против зомби 2 по тени зомби вещи я потом же я поставлю им бананы. я и да я еду. очень много использую до имбе на двух стадиях даже как-то Кажется Скажете, он юзабельный. Знаете почему? Во-первых, я его мощно не поставлю, потому он стоит много солнца. Во-вторых, да, он в три стороны стреляет, но легче поставить три горохострела в ряд, и так забытое будет 300 солнца нет, а в 325. Тут я его не три кабачок Спас, спасения от футболистов мощно это точно <свечес> мощно это точно <свечес> О, ледяной горах острел я его почти не, не юзал вообще не юзбил Ой, не юзабитый <свечес> не, не солнце ни одно прохождение, если не пробую пойти, то все ничего. Значит, норм. Обычный гору стрел. Спасение от первых уровней, вспомните. Вот, ставим. Ну, забыл, как сказать так. Ну, скоро гриби пойдут. Я... В чем? Ну, на первых уровнях я его не унижаю, но когда футболист, ну, он очень долго живет, значит, на одну категорию меньше, чем кабачок. Я, всек... я всегда, мой любимый растение чомпер и кабачок. Лучшие мои. Энория. Я его юза Когда уже у меня не было большого сенореха, то я его вот дочь очень много не сады. Первый, первый зон, он всегда, блин, всегда взрывается на, на мине. Не забыл поставлю. Ну, зашел с брата. Но один раз. О, это просто имба. Знаете почему? Попробуйте пройти ночной уровень без этого гриба. Он был это уже точно плюс. Блин, до того. Он работал на двух работать на двух локациях. Работаем на двух локациях. Он бесплатный. Он прийти ночь без него. Это же нереально. И поэтому он не ну, заменила можно заменять солнце, значит у нас дне, солнце, снега. Ага. Эй, чел, я его почти ну, не вырезаю, но, вот зомби-дэрю можно и в поставить. Нет, ну давайте способы в ручатке возьмем. Ну, вот так, вот на потом. Он, мне кажется, он хуже чуть-чуть бо, бо, лучше. Это мой топ. Нею запили сразу, а трусовреб. Чего назвал трус? Блин, трусовреб, там трус. Блин, точно вот сюда. Не Ну, фиалонные игры. Хлеб. Нормальный. Мощный. О, и можно а, Мои да. Все полный шансов для этим. Ну, трохи, мне еще осталось убрать. Что Вин очень нужно его брать. Вы ну, это знаете почему? Пройти бассейн или ночной бассейн нереально. Реально вот этим. Ну, это винт долгая перезарядка водорос. Так сказать, норм можно, можно норм поставить. Почему у нас наибольший норм? Шепот. и о, сам Бонни может справиться. Еще кабачок, вишня, перец. Это чел. Но, тем более это, я как не уезжаю. Вон а меня есть дурак. Пень. Ну, пень сам себе такие челы. Ну, можно поставить его до... Тут цех двух. Все. Все. Велоки синий Ну, но лучше Всего... в чего У него на чуть-чуть больше, чем в этого. Ну, я, сказать, чуть но... Ну, типа. Ну, вот этот, как, как обычный на орех, но можно сохранить клетку сказать. Его можно заменить, его можно поставить кушенку на него этой маленькой игре. Будет то самое, только дор дороже 25 солнц, но... Но, пож... ну, вы знаете, что у долгая перезарядка. Фонарь. Не юзапильник. Кто его юзает. Так само этот. Так само этот. Да, это не Твізда, не юзабина. Может быть, не е забили. Крышу не можем протянуться, а одна локация. Потому что бы туда стал, я такой брови. Ну, целый цей чел, но один раз бот. Ну, два, поставим туснук. А его юзали часто. Горбуза пульта. Огром. Очень-очень сильный. Я ее вот сюда поставлю. Но и сложно Стерем злоху мед. Блин, он... прям секси собраться. ну, тут надо растить, чтобы надягнуть. Вот а он, вин мощный. Но спиня уменьшаем мощнейший. Да не пенсионный. Ну, я еще просто. Угу. Кошка Имба стопроцентная. Я ее просто использую где, хоть, где можно. Ну, сюда, а сюда можно. Угу. О, скоро. Норм. Не, имба. Шо? Гивно! норм, норм. Куда потом? О имба, имба сразу его. Ими так, имба стопроцентно. Очень много имбы. Норме? Эй, это был тень. ладно, ну, забери и вот такой у меня рейтинг получился вот наберется три лайка и, ну, продолжение избухтению зомби с второй части всем пока вам был эксплэй к нам Данила. всем пока